шахтов, тоннелей, гидросооружений. Было лучшее предприятие в городе и по зарплате по всем показателям. Но в 2008 году контракт закончилась и не буду говорить о всех причинах. Предприятие ликвидировано и по окончании контракта уволился. Дальше работал в метро метрополитене, сам начальник заместителем директора по общим вопросам, а с кем-то переехал сюда к вам на артизюм и тепловозоремонтный завод. У меня задача стоит такая, на сегодняшний день возобновить работу завода, поднять все те вопросы, которые раньше были упущены, чтобы восстановить сейчас тепловозоремонтный центр. рабочих мест.